Видимо, быстрее всего на бурные изменения экономической и политической обстановки в преступном мире откликаются фальшивомонетчики. Стоит государству ввести свою национальную валюту, тут же появляются сделанные умельцами фальшивые банкноты. Проблема эта с недавних пор актуальна и для Комсомольска. Слово начальнику отделения защиты экономики от преступных посягательств Комсомольского ГВД Каратаеву Владимиру Петровичу. Сколько случаев выявления фальшивых денежных купюр по Комсомольску? У нас появились денежные фальшивые купюры достоинством 100 карбонцев и 1000 карбонцев, начиная с 12 февраля и до настоящего времени. Где-то сейчас в пределах 20 случаев. Что я хочу сказать по этому вопросу? Обратиться к населению, чтобы население приняло активную участие в недопущении, в сбыту фальшивых купюр достоинством 100 купонов, это изготовление 1991 года и денежных купюр достоинством 1000 карбонцев. Это изготовление практически идет 1992 года под номерными знаками. Какие отличительные признаки этих купюр? Отличительные признаки это купюр достоинством 100 карбонцев. Если взять на просвет, визуально определять, нету водяных... У фальшивых нет. Фальшивых, да, нет водяных знаков в виде паркета. Сразу видно, если на свет взять, видно. Также нету и достоинств купюры, достоинств тысячи карбонии, водяных знаков. Но кроме этого, здесь они идут за номерами. Так, фальшивыми считаются... Считается купюры достоинством 1000 карбовец, это номера 205 11, 375, 702 и последнее время, это последний вот взят, купюры достоинством тысячу карбонцев, номер 228, дробь 11, 2988. Поэтому я обращаюсь, в первую очередь, к материально ответственным должностным лицам, которые непосредственно связаны с приемкой этих денег, принимают, считают выручку, дают сдачу там и прочее, чтобы они непосредственно обращали очень серьезное внимание на выявление сбытых фальшивых купюр, потому что они в первую очередь будут нести материальные... Ну как? Но, ущерб. Матери, материальный ущерб, да, в первую очередь. А к населению я обращаюсь, чтобы они старались сбыть эти фальшивые купоны, потому что если будут они застаны, когда будут сбывать эти купюры, значит будут наказаны по закону за сбыт этих фальшивых купонов. А как в лабораторных условиях выявляется фальшив... фальшивая эта купюра или настоящая? В лабораторных условиях это выявляется очень просто. Если имеется лампа, которая излучает ультрафиолетовые лучи, значит, на при свете, на освещении фальшивых купюр, то они светятся очень яркую такой типа розово-голубоватый свет одно освещение. Если берем натуральную купюру, то она темная вообще, полностью темный цвет ее. И где нанесена основная цифра, это достоинство купона, там ярко на люминесценции свечения хорошо видно. И кроме этого еще имеется, как в виде по купону, рыски такие блестящие. Это считается не фальшивый купон.